Ти ненавидив громадську думку Іанну Романову. Чи це був Заказняк від Олексія Савченко? Ще один міф, який а, доволі часто озвучують в тій ага. самій команді громадської думки, про це так думали. Можеш тепер розказати вже ну, ти ж понимаш, по істеченню Літ? От просто по Істіченню Лет, і глядя на поведіння Анни Романової. Чого ти її не зробив? Всі, хто пытаются критиковать, даже критикувати, нибудь там мягким комментом в Фейсбуці она как отвечает? Ви всем мені завидуєте. Поймаєш? Вот почему вона з Анна Романова. Ну так, да. а на що ч... їх всі завідують. А чому критикую? ти її зачепив? взагалі? От громадська думка, ну я не вірю, що то не було прохання від за Чернігою, чи я помиляюся. А разве по-моему, тогда уже не было за Я уже точно вот не могу, они в одно время существовали. По ну, он и начал Потому так. Что за Чернигов, Еще тут за закончился, да, а, громадская думка там, скорее всего, девятый год больше к выборам. Поэтому, по-моему, они даже, если они пересекались там по, вот, по, по существованию, по годам существования, то вряд ли незначительно наверняка. Поэтому абсолютно такого ничего Ты не, вот не было. Життя молодей девчонки. А почему Сиду зац... посов пакости? Почему просто зацепил? Ну снова же пакости, то есть это же не были какие-то там надуманные пакости. А почему зацепил? Знаешь, ну вот когда идет какой-то человек там в политику, то есть вот он говорит: я вот дайте мне ваши голоса, я буду представлять там ваши интересы, да? То есть можно если немножко вот по-другому провести как бы ну параллель, да это как будто человек говорит: вот я выберите меня как лучшим из вас. То есть вот я лучше из вас, и поэтому я лучше всех буду отстаивать ваши интересы. И когда ты смотришь, ты видишь, что, ну, объективно же, не лучше. То есть она далеко не лучше всех тех людей, которые она хочет, которых она хочет представлять. То есть ты просто им не поверил, всей команде? Нет, не, по лидеру. не поверил раз, да. Не поверил, ну, как, знаешь, сейчас какие-то там их высказывания, какие-то фразы, оговорки просто смешными выглядят. То есть ты понимаешь, ну, как человек, который, ну, вот так вот... Так вот лажает там каких-то выступлениях или речах, а он как бы ну вот так вот дает посыл, что я лучший там дайте мне, у меня там пять высших образований там из семь кандидатских. <coughs> вот, вот только из-за этого и все. Но изменилась Анна Романова за те пять лет. Ну вот не знаю, в плане там поведения каких-то высказываний вот ну если честно я не увидел изменений. Тобто, все так погано, чи навпаки, все прекрасно? Ні, недостатки, знаєш, це можна недостатки, в принципі, не тільки їй переписати, а да, й більшість, як би, вот там, наших політиків, наприклад. Ну, люди не соответствують не рівню. Опять же, возвращаясь к тому, що ми лучшие, ми будемо вас так Ні, не являються такими. Скажімо так, мало начитані, чи не дуже фахово розбираються в тій темі, яку вони намагаються висвітлювати. В цьому проблема? в этом в том числе, да, конечно. То есть как разбирать, знаешь, это вот показательный пример, если мы